Все орхидеи переносят стресс по-разному, как и люди. Все тоже по-разному переносят и погодные условия, и природные условия. Кому-то нравится, кому-то не нравится, у кого-то голова болит. У орхидей то же самое. Добрый день, друзья! Вы сегодня видите передо мной 3 орхидеи от одного производителя. И о 2 орхидеях я вам уже рассказывала. Это вот эти орхидеи. Лас-Вегас. И еще не запомнила ее название. Катания. Но я приобрела еще одну орхидею от этого же производителя. И вы недавно видели обзор из Лимана Про. Там как раз таки присутствовала эта орхидея. И название у нее есть. Называется она Трикшн. В переводе не знаю, что это значит. Может, кто-нибудь подскажет, что это обозначает. 3 орхидеи, и какие они все разные. Эта орхидея ароматная. Не могу сказать, что мне нравится ее аромат, но он есть. Сразу после покупки я провожу все мероприятия с очисткой листьев, с протиркой, немного поливаю. Я это вам очень часто рассказываю. И обязательно оставлю ссылку на видео, где это можно послушать, посмотреть и знать, что я делаю сразу с орхидеей после покупки. Но ведут они себя все по-разному. Посмотрите на эту орхидею. Она не сбросила ни одного бутона. Она распустила все бутончики, которые у нее были. Вот сегодня распускается последний. Немножко более яркого цвета. Но все равно абсолютно все. А это новая орхидея. Она не только сбрасывает бутоны. Вот таким образом. Она и цветы сбросила. И часто очень задаются вопросы. Принесла орхидею, она сбросила все бутончики, все цветочки, что я делаю не так. Да вы все так делаете, просто орхидеи ведут себя по-разному. Одни распускаются, другие бутоны и цветы сбрасываются. Все орхидеи переносят стресс по-разному, как и люди. Все тоже по-разному переносят и погодные условия, и природные условия. Кому-то нравится, кому-то не нравится, у кого-то голова болит. У орхидей то же самое. После покупки я только поливаю орхидею и ни в коем случае не делаю никаких пересадок. И вот на примере этой орхидеи я вам покажу почему. Я ее купила вообще уценкой. То есть она в магазине простояла какое-то длительное время, сбросила все бутоны и цветы, но вот эти 5 цветочков так и остались. И держит их достаточно долго уже. Но все равно орхидея отцветает. То есть не появляется новых бутонов, но пока держит цветочки. Орхидея, когда она вот так держит цветы, и может в любой момент их сбросить, и неважно, полили вы ее, или же начали удобрять, она все равно сбросит эти цветы. Но она медленно, но верно переходит в вегетативное состояние. А что такое вегетативное состояние? Это момент роста. Она начинает расти. Что она сначала делает? Некоторые орхидеи первым делом выращивают листик. Но это не из этих орхидей. Она первым делом начинает растить корни. И вот когда эти молодые корешки подрастут сантиметра на 2, 3, 4, желательно, чтобы появилось еще больше таких корней,
и она начала растить новые корни от шеи, вот тогда и нужно делать пересадку. А еще если и листик будет расти, будет замечательно. Вот орхидею, чтобы она испытала наименьший стресс, нужно дождаться не тогда, когда она отцвела, а тогда, когда начала расти. И тогда ваши орхидеи будут чувствовать себя прекрасно, испытывая наименьший стресс при пересадке. Я никогда не пересаживаю орхидеи сразу после покупки. У меня очень большой опыт 20-летней давности, когда, начитавшись в интернете, что ой, нужно сразу освободить от торфяного стакана, убрать все гнилые корни. Вот тогда было много потерь. Пока я своим путем не пришла к этому выводу, что не стоит орхидею пересаживать сразу после покупки, а дать ей возможность адаптироваться и перейти в вегетативное состояние, то есть начать расти. Тогда у орхидеи все прекрасно. Будет наименьшее количество потерь. Конечно, бывают потери орхидеи после покупки. Вот просто приносите ее домой, а она разваливается через какое-то время. С этим вы ничего не сможете сделать. Скоро вам покажу орхидею, за которой мы наблюдаем с вами с самого-самого начала с моим каналом, а каналу уже более 6 лет, в конце сентября исполнилось 6 лет, мы наблюдаем за одной орхидеей, за орхидеей Arcus Ray. Покажу вам ее обязательно, что с ней случилось. Так, что за выяснение отношений? Ричи пошел знакомиться 25-й раз. Что с ней случилось хорошего? Ну, на протяжении 6 лет мы за ней наблюдаем. Ну и за этими орхидеями, конечно, мы будем наблюдать, но это не такие капризные орхидеи. Я надеюсь, что они очень скоро начнут расти и будут продолжать цвести, и пересадим их с вами вместе. Я вам покажу их пересадки. Но сейчас такой период, когда все орхидеи выпускают цветоносы. Поэтому позади меня нет цветения орхидей. Но цветоносы есть, они небольшие, и вам их еще просто не видно. Цветение вот, за моей спиной начнется в январе-феврале. Ну, вот такая у нас погода. Просто у нас очень тепло. Да, сегодня градусов 15 солнца. Как будто весна начинается. Это я смотрю на окно, вижу солнце, вижу голубое небо, а скоро ноябрь, скоро Новый год, а у нас вот такая температура воздуха за окном. Поэтому цветоносы будут, но чуть позже. И цветение будет чуть позже. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале. До новых встреч!